Доброе утро, мои дорогие друзья! С вами Ольга, замужем за индийцем. Сегодня у нас 1 марта 2021 года. Вчера был февраль, а сегодня март, но разницы никакой. Сегодня снег идет, зима не хочет сдаваться, но все равно весна не за горами. На завтрак я хочу приготовить картофельные оладьи. Для картофельных оладьев я беру 6 небольших картофелин. Я их почистила и сейчас натру на крупной терке. Вот так я натерла картошку. Сейчас я натру на мелкой терке среднюю луковицу. Натертый лук я добавляю к картошке. Сюда же я выдавила зубчик чеснока. Добавляю сюда зелень укропа, немножко перца, солю по вкусу. Добавляю 2 ложки муки. И еще кладу сюда 1 яйцо. Все это нужно хорошенько перемешать. Вот так я перемешала и буду жарить оладьи. На разогретую сковородку я наливаю подсолнечное масло. Вот так, немножко. Когда масло разогрелось, я выкладываю оладьи. Обжариваю оладьи с обеих сторон на среднем огне. Обжаривать оладьи нужно минут 8-10, чтобы картошка была готовой. Выкладываю свои оладушки на тарелку. Вот, полотенечко простелила, чтобы лишнее масло уходило в полотенце бумажные. Оладушки уже готовы. Я буду подавать их со сметаной. Быстро и вкусно. Приятного аппетита! Ой, какой ветер на улице сегодня! Сегодня на улице сумасшедший ветер. Мы едем на работу. У нас много делов после выходных. А погода, конечно, ужасная. То снег, то солнце, ветер. В общем, мартовские планеты начались. Какая бы погода ни была, но нам все равно надо ехать на работу. Нам в машине не холодно, не жарко, нету ветра. Я сейчас спрошу у мужа, как ему нравится вот это первый день весны, как он начался. Вишенька, say hello. Hello. Hi. Would you like the first day of spring? Oh yes, very cold. Yes. Он говорит, что да, ему очень нравится, очень холодно и ветрено.
Закончили мы свой бизнес в этом районе. Кто-то хочет продавать свой бизнес. И мы подписывали договор с ними. И сейчас мы едем дальше. Закончили мы и со вторым нашим клиентом. И сейчас едем домой. По дороге хотим заехать в магазин, подкупить кое-какие продукты. Опять снег пошел. Весна солнышко нам дает, а зима говорит: нет, вот вам снегу, и бросает. Это мартовская погода. Can you check one more time? Okay. Так, вот это. Это на распродажу. You want white bread? 5 килограмм, да? This one is good. Ну, we have a grapes. Мы все у нас есть, только немножко подкупили то, что уже заканчивается. Наш рабочий день закончился, и мы едем домой. Yes, my dear? Yes. Our work done for today? Yes. For today is enough. Я говорю, на сегодня достаточно. Целый день мы в разъездах, на ногах. Сейчас едем домой отдыхать. Буду заканчивать свое видео. Желаю вам, мои дорогие друзья, крепкого здоровья, хорошего настроения, удач во всем. И до новых встреч. До свидания.